отговорила роща золотая. Березовым веселым языком, и журавли печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странник, пройдет, зайдет и вновь оставит дом, а всех ушедших грезит коноплянник с широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Не обогрят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. А если время, ветром разметая, сгребет их все в один ненужный ком, скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщин из зелья падки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златок карий омут, и чтоб прошлое не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только тонко касаться руки и волос твоих цветом носим. Я б навеки пошел за тобой, хоть в свои, хоть в чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить.
Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Увидания золотом охвачены. Я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце тронутое холодком. И страна березового сица не заманит шляться босиком. Дух бродяжи, ты все реже, реже, расшевеливаешь пламени уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств. Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, иль ты приснилась мне? Словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленны. Тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло процвесть и умереть. Гаснут красные крылья заката. Тихо дремлют в тумане плетни. Не тоскуй, моя белая хата, что опять мы одни и одни. Чистит месяц соломенной крыши, обойменные синью рога. Не пошел я за ней, не вышел провожать за глухие стога. Знаю, годы тревогу заглушат. Эта боль, как и годы, пройдет. И уста и невинную душу для другого она бережет. Не силен тот, кто радости просит, только гордые в силе живут, а другой изомнет и забросит, как изъеденный сырью хомут. Не с тоски я судьбы поджидаю, будет злобно крутить пороша, и придет она к нашему краю обогреть своего малыша. Снимет шубу и шали развяжет, примостится со мною огня и спокойно и ласково скажет, что ребенок похож на меня.
вечером синим, вечером лунным, был я когда-то красивым и юным. Был я когда-то красивым и юным. Неудержимо, неповторимо все пролетело далече мимо. Сердце остыло, и выцвели очи, синее счастье, лунные ночи. С 4 на 5 октября 1925 года. Интересное было время. 25-й год. Давайте еще раз прислушаемся к этим стихам. Вечером синим, вечером лунным, был я когда-то красивым и юным. Неудержимо, неповторимо все пролетело далече мимо. Сердце остыло, и выцвели очи. Синее счастье, лунные ночи. И в это время Есенину было всего 30 лет, а он уже печалится о своей прошедшей юности. Интересно, да, что вот в наше время нам уже по 50, по 60 лет, а некоторым и по 70, и мы чувствуем себя молодыми. Если организм нормально, хорошо работает и особых проблем нет, то человек и в 50, и в 60, 70 чувствует себя молодым. А Есенин уже в 30 чувствовал себя старым, как бы прожитым. Жизнь казалась ему уже прожитой. Интересный факт. Вот уж вечер, роса блестит на крапиве, я стою у дороги, прислонившись к иве. От луны свет большой прямо на нашу крышу, где-то песнь соловья вдалеке я слышу. Хорошо и тепло, как зимой у печки, и березы стоят, как большие свечки. И вдали за рекой, видно за опушкой, сонный сторож стучит мертвой колотушкой. Мы теперь уходим понемногу в ту страну, где тишь и благодать,
Может быть, и скоро мне в дорогу бренные пожитки собирать. Милые березовые чащи, ты земля и выровнен пески. Перед этим сонмом уходящих я не в силах скрыть мои тоски. Слишком я любил на этом свете все, что душу облекает в плоть. Мир осинам, что, раскинув ветви, загляделись в розовую водь. Много дум я в тишине продумал, много песен про себя сложил, и на этой, на земле угрюмой, счастлив тем, что я дышал и жил. Счастлив тем, что целовал я женщин, мял цветы, валялся на траве, и зверье, как братьев наших меньших, никогда не бил по голове. Знаю я, что не цветут там чаще, не звенит лебяжьи шеи рожь. Оттого пред сонмом уходящих я всегда испытываю дрожь. Знаю я, что в той стране не будет этих нив, золотящихся во мгле. Оттого и дороги мне люди, кто живут со мною на земле. Вечер черные брови насупил. Чьи-то кони стоят у двора, не вчера ли я молодость пропил? Разлюбил ли тебя не вчера? Не храпи, запоздалая тройка, наша жизнь пронеслась без следа. Может, завтра больничная койка упокоит меня навсегда. Может, завтра совсем по-другому я уйду исцеленный навек, слушать песни дождей и черемух, чем здоровый живет человек. Позабуду я мрачные силы, что терзали меня, губя. Облик ласковый, облик милый, лишь одну не забуду тебя. Пусть я буду любить другую, но и с нею, с любимой, с другой, расскажу про тебя, дорогую, что когда-то я звал дорогой. Расскажу, как текла былая наша жизнь, что было и не была. Голова ль ты моя удалая, до чего ж ты меня довела? Ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив? Несмотря в лицо от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молодая с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб.
Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрыты очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом, я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем дорогом. Этот пыл не называй судьбою, легкодумно вспыльчивая связь, как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой, распылять безрадостные дни, только не целованных не трогай, только не горевших, не мани. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку и с тобою встретимся мы вновь. Отвернув к другому ближе плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: «Добрый вечер». Я отвечу: «Добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может. Кто сгорел, того не подожжешь. Грубым дается радость, нежным дается печаль. Мне ничего не надо, мне никого не жаль. Жаль мне себя немного, жалко бездомных собак. Это прямая дорога, меня привела в камак. Кто ж вы ругаетесь, дьяволы? Или я не сын страны? Каждый из нас закладывал за рюмку свои штаны. Мутно гляжу на окна, в сердце тоска и зной. Катится в солнце, измокнув, улица передо мной. На улице мальчик сопливый, воздух поджаренный сух. Мальчик такой счастливый и ковыряет в носу. Ковыряй, ковыряй, мой милый, суй туда палец весь. Только вот с этой силой в душу свою не лезь. Я уж готов, я робкий, глянь на бутылок рать, я собираю пробки, душу мою затыкать.